день, ребята! Сегодня снимаю видео возле своего камина. Вот такой у меня камин. Может быть, он не совсем красивый. Еще тут у меня, видите, какие у меня здесь стены, обоев еще нет. Но камин я сложила, просто хочу вам рассказать. Сложила камин, знаете, несмотря на то, что и денег он мне много обошелся, но тем не менее камины, рабочие камины стоят дорого, и они обычно делаются такие, которые с этими окнами металлическими совсем, а у меня камин просто рабочий. У нас здесь была, эта комната была разделена на две. Были две маленькие комнаты, там были двери, вот здесь были двери. А здесь была груба. Груба, она проходила туда дальше. Там, значит, была печка. В той комнате там была кухня, была печка. Но вот когда я попыталась перестроить дом, я сделала этот камин. Так как дом я до сих пор еще не достроила, и тот ремонт, который вон у меня сделал мне мальчик, он все уже опять обсыпалось, его надо ремонтировать. Вероятнее всего там, где камин, конденсат, холодно, ее нужно утеплить трубу, а я ее не утеплила, и теперь она вон конденсат. Или топить его нужно будет каждый день, или нужно было утеплить трубу, чтобы конденсат не прокапывал и не подмачивал вот это место там, где у меня, не буду вам показывать, там, где у меня гипсокартон и все остальное. Но сейчас оно все мокрое, его нужно обдирать, со временем оно вот намокло. Именно там, где труба выходит, может, ее чем-то обмазать надо было. Мастер сделал, сначала было ничего, а когда мы положили гипсокартон и сделали штукатурку, ну, наверное, тогда не видно было. Вот когда сделали гипсокартон, положили штукатурку, оно стало у меня вздуваться. Ну вот, несколько лет, уже года 3, наверное, как эта штукатурка сделана, и оно уже управилось поддуться там, где, ну, нужно будет опять его перештукатуривать, ставить по новой полоске эти металлические, может, не по металлические, пластмассовые, туда нужно полоски ставить, чтобы оно не намокало, но, тем не менее, это есть. Вот такое у меня, вот такая вот доску. Знаете, это называется, я его сложила из того, что было. Это такая вот штука была, у тети был шкаф старый, и на нем были вот такая вот резьба. И там еще резьба, сейчас вам покажу. Я ее сняла и поставила себе на камин. Вот теперь у меня такой камин с такой вот резьбой. На шкафах дубовых. Знаете, дубовый был шкаф, и на нем была такая вот резьба. Ну вот теперь здесь у меня на камине. А здесь вот такая вот резьба. Ну, он кирпичный, еще, конечно, его надо... Я мечтала его вскрыть лаком, никто его не вскрывал лаком. Вот такой он есть. Но, тем не менее, он выручает, он горит. Во-первых, в нем сгорают, вот видите, надо этот линолеум скрутила, никак его не надо помыть, там скрутить. Завтра, наверное, все-таки это сделаю. Я имею в виду, что камин служит, он рабочий. Я все-таки жгу очень много веток. В этом году я порезала деревья, которые поразрастались. Вся бумага сжигается у меня, все коробки, все, даже не коробки, все вот коробочки были. Вот я много собачек, все я в такие коробки складываю, а потом сжигаю. Ну вот такая вот у меня... Конечно, ждет еще эта комната ремонта, но так как животные у меня, то определенного
такой чистоты ты не добьешься, их много, они шкодничают. И я обои купила, они лежат на чердаке, а руки у меня так их поклеить и не дотянулись. Я думаю, что уже пора опять побелить потолок, сделать какой-то ремонтик, а потом уже приступать к обоям. Но я хотела показать вам камин. Камин, во-первых, это я люблю смотреть на огонь часто и густо. Я вот так открываю и смотрю на огонь. Это очень-очень успокаивает. Очень успокаивает. Вот такую я купила. Я купила вот такой экран. Я ним, правда, очень довольна. Правда, где-то я далеко его... Видите, там дом. Если вы увидите, там вот домик и деревья. Когда много, много дров, сейчас я подброшу дрова, то горит все. Видно там елки. Без него, конечно, плохо, потому что фруктовые деревья не стреляют, а если попадется сосновая доска, она стреляет. Вот это вот мы отделали так его камин этой плиткой. Ну, вон там немножко отделали плиткой. Ну, все, оно еще не доделано. Но, тем не менее, и в комнате теплей. И вот когда вот такие вот морозы наступают, для того, чтобы сэкономить немножко, даже сэкономить, для того, чтобы в этой комнате было теплее, там вот эти батареи стальные, они красивые, то теплоотдача от них, как с козла молока. А камин все равно спасает. И часто, вон я набралась веток, сегодня из груши ветки натащила, а там у меня в вольере еще ветки и айвы, и мелкие ветки сжигаются. Они там, целая куча их была во дворе, половину уже сожгла. То есть до конца зимы мелкие ветки я точно пережгу. Ну и крупные немножко я хочу освободить грушу, чтобы к ней можно было хотя бы пробраться. И там ветки с виноградом. Ну, вот такой у меня камин. Я просто хотела показать вам и рассказать. Дом-то у меня отцовский. И вы знаете, я не знаю, в чем мудрость. Может, это действительно мудрость какая-то, может. Ведь этот дом, Газ провел в нем отец. Но когда он умирал, он мне говорил, я хочу, чтобы ты тут жила. Надо вот завтра я пыль буду вытирать, завтра я буду складывать этот линолеум, мыть пол, потому что все это надо хорошо помыть и заняться. На это нужно приличное время. Так вот, что я хочу сказать. Отец мне сказал, не убирай печи. Вот он газифицировал, он не верил, понимаете, он все равно не верил, что в этой стране будет все настолько хорошо. Может быть, какая-то чуйка, а может, действительно чутье. А камин, я сделала его как понты, знаете. Вот не знаю почему, это были понты. И тут были дыры. Одна дыра там, но, знаете, я ее оставила там, я ее не заложила намертво. Она заложена гипсокартоном, а с той стороны она есть. Она просто заложена пенопластом. Может, когда-то кто-то, может, сын захочет там сделать комнату наверху. То есть там можно будет поставить лестницу. А здесь я посчитала, что это между печей здесь сделать камин. Хотя, может, камин там был и лучше, потому что та комната холоднее, а эта комната теплее. Ну, почему-то мне пришло в голову сделать печь именно здесь. Хотя можно было и там поставить. Не знаю почему, но камин пришел мне в голову здесь, а не в той комнате. А комната там абсолютно такая же, с такими же окнами. Не знаю почему. Может быть, было бы и лучше.
Может быть, не так и отсыпалась, не знаю. Но уже что сделано, то сделано. Придет время, я думаю, и смогу я здесь отремонтировать. Видите, ветка упала. Вот у меня такая кочерга. Я этой кочергой вот подбрасываю туда. И совок у меня металлический, кочерга. Все оно простое. Все оно не такое финтиперцевое, как, знаете, есть все такое круто. У меня оно простое, кочерга вот такая вот. Вот такая вот кочерга. И все у меня вот простое. Даже у меня вот, я же говорю, со шкафа. Вот видите, как разгорелся камин. Не знаю, как отец мой знал, сказал. И сказал, что не выбрасывай печи. А деревья, ветки, которые сжигаются, потом я выношу в огород, удобряю ним этой золой огород. Это же все-таки те же ветки, которые выросли там. А все время ветки есть, все время. Во дворе, там, где есть деревья, все время есть ветки. Одни деревья спиливаются, а другие... Ой, подождите, я же вам домик покажу. Вот, смотрите. Вот, смотрите, какой домик. Какие ветки. Видите, разгорелся камин, и все видно. Замечательная сетка. И такой же, такая же дровница, ну, той дровницей никто не пользуется. А сетка, конечно, очень хорошо служит. По крайней мере, с ней ничего не стреляет. Она уже тоже много раз падала, и уже у нее ободралась. Это надо будет черной краской ее покрасить. Но, тем не менее, она есть. И вот такой у меня домик. Вот такая у меня, такие у меня елки. Вот так, поэтому, не знаю, умирая, отец говорил, я хотел бы, чтобы ты в этом доме жила. Я сопротивлялась 2 года, а потом взяла кредит и начала его отстраивать. Мне это далось очень-очень тяжело, но тем не менее я выполнила то, о чем меня просил отец. И по большому счету жизнь в этом доме все равно продолжается. Как уж получается, так уж получается. Так, наверное, Богу угодно. Вот так, ребят, показала вам, как горит у меня камин. Отец у меня... хочу еще рассказать одну историю. Отец у меня заболел, умирал от рака. И я его увезла с этого дома, потому что здесь было холодно. Сейчас этот дом теплый. А почему-то, когда... Он был очень холодный, когда здесь был. Даже отец сделал отопление, был котел этот большой газовый ГВ. И в доме было очень холодно. Пол был холодный. Я сорвала пол, вот плитку положила, да, а пол сорвала и забетонировала. Пол почему-то был холодный. Он просился сюда, а я не хотела его привозить, потому что было холодно, а в теткиной квартире было тепло. И там он умер. Но когда он умер, он так хотел в этот дом, он его построил. Видите, как красиво горит огонь. И я привезла его сюда. Вот такой у меня экран. Вот так, ребят. Правда, классно смотреть на огонь. Вот в чем завораживаемая
такое вот чудо этого огня. И самое интересное, знаете, вот я хотела это тоже я за него заплатила, этому печнику, который сложил. Мало того, вот у него фундамент, так мне тут умудрился сосед выложить фундамент один, потом огромный такой выложил кирпича, этот кирпич теперь там лежит во дворе. Я накупила этого кирпича. А потом пришел другой печник, сложил этот камин, тоже ему ни много ни мало заплатила, и трубу купила, и привезла, это все тоже были деньги, да. Но вот такой живой камин, он сушит помещение. Помещение не только становится тепло, помещение становится сухо. Сухо. И знаете, вот когда камин не горит, даже при всем при том, что вот какая-то влажность, какой-то холод, понимаете, все равно не так. А вот когда вот такое вот сухое тепло, когда горит дерево, помещение тоже становится сухо и уютно. Все, ребят, я вам все показала. Всего вам доброго, до свидания. Будьте здоровы. Встречайте Новый год. Видите, вот я вам покажу, как у меня горит камин. Все, пока-пока. До свидания.